Привет, с вами Андроид. Сегодня будет видео по обновлениям Motor-Depot. Да, это новый скриншот. Так, да. Сегодня ночью выложили новый скриншот. Уху! Ура! Новый скриншот! Ура! Так, что тут? Да, первое. Новые авто. Первое. Это МАЗ-500. Это МАЗ-500. Вау. Некоторые игроки уже просили, некоторые делали фотошопы. Видео. Бумагу. И все. Наверное, и добавил МАЗ. Ну что ж. Что МАЗ? Вторая машина. Это КамАЗ. Ну что это такое? Посмотрите на его кабину. Вот такая вот эта кабина. Она похожа на КамАЗ C415. Вот. А в игре есть такой КамАЗ. Значит, это тоже новое авто. Третье авто это ГАЗ-66. Шишига. Так, вот она, Шишига. Вот вахтовая Шишига. Ну, все новых авто нет. Очень много тюнинга. Очень много тюнинга на ЗИЛ 4423. Его очень много. Вот новый бампер. Это что? Это что, спальник? Кабина Макси? Наверное, кабина Макси. Новые бока. Очень много новшеств. Ливрея. Светотехника новая. Очень много. Как это выглядит обычный ЗИЛ 4423. Вот здесь. Да. Очень много тюнинг добавили. Ну и сразу же видно, что изменилась автобаза. Да, изменили карта. Вот Трампа. Тут что-то есть. Да. Ну, а дальше деревья, кустарники. Какие небо с облаками. Ну, это уже все понятно. Все понятно, но это уже все понятно и ясно. Ну, на этом все. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, всем удачи, пока. Все.